الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کا ایسا تقوی اختیار کرو जैसा उसके तकवा का हक है Те, которые уверовали, бойтесь Аллаха достойным Его страхом и не умирайте иначе, как будучи покорными Ему. Сура Аль-Имран, аят 103. हालत बयान की गई है कि एक हकीकी मोमिन को तकवा की В этом аяте рассказано о положении истинно верующего. और तकवा का हक Истинно верующий должен быть выполняющим все условия богобоязненности. कुरान करीम से मिलती है А каковы условия богобоязненности? ये है कि खुदा ताला के तमाम Подробное описание этих условий мы находим в Священном Коране. हर किस्म की И नेकी их को суть बजाने के लिए заключается в तैयार проявлении заботы о выполнении обязанностей перед Всевышним Аллахом अहकामात को и перед जिंदगी людьми, के आखिरी लम्हात तक всегда быть готовым совершать добро всякого вида, बजा लाने की कोशिश до करना своего последнего вздоха стараться अल्लाह और रसूल выполнять ने все повеления Всевышнего Аллаха, जो बातें कही हैं जो पेशगोइयां верить во की все हैं повеления, उन पर ईमान предсказания и लाना слова और उन Аллаха पर и Его यकीन कामिल रखना посланника, और उन पर अमल करने की कोशिश саллаллаху करना алейхи вассалам, सिर्फ मुसलमान быть का नाम абсолютно убежденным в них अपने साथ लगाना и अपने стараться आप को жить मुसलमान в कहना соответствии с ними. ईमान लाने वाला Только मुसलमान называть नहीं себя कहलाता, мусульманином не делает включенными в число बल्कि ये अमल истинно है верующих. और मुसलसल अमल है अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल है और Более उसके того, रसूल это есть सल्लल्लाहु действия, अलैहि वसल्लम постоянные के действия उस по पर выполнению चलना है повелений Всевышнего Аллаха и следованию जो примеру तकवा की Его शराइत посланника, को पूरा саллаллаху करने алейхи वाला बना вассалам. सकता है और Это हकीकी может मुसलमान сделать ही человека, выполняющим वही कहलाता условия है богобоязненности, जो ये अमल करने वाला हो и сделать его Просто Allah заслуживающим называться истинным пहले мусульманином, истинно अल्लाह ताला верующим. की फरमाबरदारी से निकल Всевышний गए Аллах как бы говорит, क्योंकि उन्होंने इन बातों का ख्याल नहीं रखा что первые религии отошли от покорности Всевышнему तुमने Аллаху, भी потому что они не заботились तकवा का об ख्याल этих न रखा вещах. अल्लाह ताला के अहकामात पर तवज्जो न दी अपने फ़राइज़ की Если бы вы не заботились अदायगी о पर गौर न किया богобоязненности तो и не уделяли तुम भी ऐसे должного लोगों में शुमार внимания होगे повелениям जो Всевышнего खुदा ताला Аллаха की सजा के मौरद बने и не размышляли о तो выполнении तुम्हारी своих मौत की ऐसी обязанностей मौत перед होगी ними людьми, то जो тогда вы नेक тоже अमाल могли бы बजा стать, न могли लाने бы वालों की стать मौत होती है причисленными к тем, кто заслуживает наказания Всевышнего Аллаха. मुसलमान होना कामिल И फरमाबरदारी ваша चाहता смерть будет подобна смерти несовершающих बस добрые एक дела. मुसलमान को इन बातों को Чтобы быть अपने истинным मद्देनजर रखना चाहिए мусульманином, требуется совершенная покорность. Поэтому истинный एक हकीकी мусульманин मोमिन должен को заботиться об этих खुदा का вещах. खौफ हमेशा रहना चाहिए
और उन बातों की तलाश रखनी चाहिए Истинно верующий должен постоянно бояться Бога फरमाबरदार बनाए, и постоянно искать те हकीकी मुसलमान вещи, बनाए। которые делают его покорным Всевышнему इसके लिए Аллаху и истинным мусульманином. दुनियावी नुकसान उठाना पड़े तो एक हकीकी मुसलमान को И если на этом пути придется понести какой-то ущерб, माँ बाप अजीज то रिश्तेदार истинный мусульманин совершенно не должен беспокоиться об этом. लीडर Никто, ни мать, ни отец, ни близкие родственники, गरज के कोई भी हो, ни друзья, ни общество, ни политические, ни религиозные अल्लाह лидеры, ताला के то есть ни один человек और इस पर не अमल должен करने से помешать мусульманину выполнять его религиозные обязанности. हर शख्स ने खुदा ताला के हुजूर हाजिर होकर अपना हिसाब खुद देना। कोई Каждый человек будет представлен перед Всевышним Аллахом и сам будет отчитываться за कोई себя. अजीज, कोई मौलवी किसी को बचाने वाला नहीं होगा, Перед Всевышним Аллахом कोई никакой पीर, близкий कोई родственник, गद्दी и नशीन никакой политический किसी деятель, का बोझ नहीं и उठा सकता। никакой мулла, и никакой пир, बस अल्लाह и ताला के никакой अहकामात को समझना, потомственный пир उसके не сможет निशानात его को защитить देखकर и उस взять पर на गौर себя करना। его бремя. उसके रसूल ने Так जो что तकवा के रास्ते необходимо बताए हैं, понимать повеление चलना। Всевышнего Аллаха, जुल्म और ज़्यादतियों размышлять से над знамениями अपने आप Аллаха, को, ज़्यादतियों में исследовать по тем путям अपने आप को богобоязненности, о शामिल которых сообщил нам его इस्लाम के посланник, हकीकी रूप को саллаллаху समझना алейхи вассалам, और इस पर и अमल करना, защищать себя от участия ये в है проявлении एक हकीकी справедливости मुसलमान и की हालत। совершении злых деяний, वरना ईमान लाने का понимать दावा истинный дух सिर्फ ислама दावा है। и действовать в соответствии с ним. जो Таково तकवा состояние सिखाई, истинного мусульманина. जो अल्लाह ताला के Без этого простое अहकामात заявление से о दूर своей вере, лишенное богобоязненности, और जैसा कि अल्लाह ताला ने далеко от повелений कुरान की Всевышнего जगह Аллаха. फरमाया है कि ऐसे तकवा से आरी लोगों की Как говорит об ना этом इबादतें कबूल Всевышний होती Аллах हैं, в другом ना месте कुर्बानी, Священного Корана. बल्कि ज़ाहिरी नमाजें भी Поклонение людей, खुदा ताला лишенных का हुक्म दिलाने के богобоязненности, बजाय не бывает हलाकत приняты и не का бывает मुजरम приняты их बन जाती है। пожертвования. Более того, их молитвы, जो खुदा которые они ताला के совершают на फरमाबरदार показ, होते हैं, вместо того, чтобы стать средством उसके приближения к अहकामात Богу, पर становятся причиной अमल их करने वाले духовной होते हैं, смерти. В то время как те люди, उसकी रज़ा की которые खातिर бывают покорны Всевышнему हर काम Аллаху बजा и लाने वाले выполняющим होते Его हैं, повеление, и каждое дело, उनके दुश्मनों का भी совершающие ради угождения खुदा Ему, ताला दुश्मन हो जाता है और उनके दोस्तों का это दोस्त те люди, для врагов которых वो अल्लाह ताला की Бог रज़ा की становится खातिर врагом, जो भी काम करते हैं и Он становится अल्लाह другом ताला их उसमें друзей. बरकत डालता है। Все дела, которые они Угу, совершают там ради обретения благоволения Всевышнему Аллаху, Он делает благословенными, Он дарует им जो इस успехи. कोशिश में रहते हैं कि जब मौत आए Так что तो ऐसी हालत में счастливы आए те мусульмане, कि которые खुदा ताला всегда के находятся फरमाबरदार в состоянии покорности मुसलमान Всевышнему Аллаху, बनने की являются कोशिश истинными мусульманами, и когда हम постигает अहमदियों के их लिए смерть, они находятся तो ये वसीयत है ही в этом состоянии. और हमें इसी कोशिश में लगे रहना चाहिए कि जब अल्लाह ताला ने Да, для нас, अपना мусульман कदम फरमाते Ахмади, हुए это, конечно, является ज़माने के назиданием, इमाम и мы должны और постоянно हज़रत прикладывать सल्लल्लाहु для अलैहि वसल्लम этого के усилия, आशिक सादे को मानने की потому что, когда तौफीक Всевышний अता Аллах फरमाई है। оказал нам милость и даровал способность и возможность अल्लाह ताला уверовать के в इस имама इरशाद पर времени अमल и करने की искренне и तौफीक अता फरमाई самозабвенно है любящего святого कि пророка, आखिरीन में саллаллаху алейхи जो इस्लाम вассалам. की नशत सानिया के लिए Всевышний Аллах даровал нам способность नबी исполнить मबूस его होगा слова о том, что когда будет मुसलमान ने воздвигнут пророк среди और हमने ахарин, मान लिया мусульман последних अपनी времен, हालतों को для अल्लाह ताला की возрождения रज़ा के ислама मुताबिक необходимо уверовать в него. И мы уверовали в बनाना него. और ढालना И теперь нашей важнейшей और इस पर कायम обязанностью रहना является, हमारी произведя в себе духовное बहुत बड़ी преобразование, стремиться к обретению हमें कोशिश благоволения करते रहना चाहिए। Всевышнего Аллаха и быть हमने ये постоянным в जिम्मेदारी этом. अदा И करनी для है этого और мы अहमदी को нуждаемся सामने в रखना постоянном приложении усилий. लेकिन जैसा कि मैं मेरे बाज अल्फाज И और каждый बाज़ мусульманин ज़ाहिर हो Ахмади रहा होगा должен быть внимателен к этому. कि मैं Но из Амату некоторых мусульмин моих को भी слов, говорит Хузур, इस हवाले से तवज्जो दिलाना चाहता уже стало ясно, हूँ जब मैंने सियासी что लीडरों я या хочу मौलवियों का обратить на हवाला это दिया ये внимание उनके लिए था вообще всех мусульман. अल्लाह ताला के फजल से Когда я говорил о MTA политических के лидерах и जरिए муллах, एक तबका я ऐसा имел в है виду всех мусульман. जो हमारे प्रोग्राम देखता По और милости सुनता है। Всевышнего Аллаха есть такая группа людей, которая смотрит наши программы на изхар भी होता спутниковом रहता है। канале MTA, Ахмадийского мусульманского телевидения, и потом они говорят, что उन तक जमात अहमदिया का पैगाम पहुंच रहा है बस इस
हवाले से भी И मैं потом они उन तक говорят, भी что पैगाम до них पहुंचाना चाहता доходит हूं। весть Ахмадийской जो общины. लोग ये सुनते हैं और देखते हैं, गुज़श्ता दिनों मुझे Так पाकिस्तान что в से этой связи, говорит एक खत Хузур, आया я хочу और इस обратиться तरह к के ним. बाज़ दफ़ा आते रहते हैं। Несколько дней назад ко мне пришло चंद одно письмо из दोस्त Пакистана, в जो числе गैर других जमात писем हैं от мусульман не Ахмади, इकट्ठे बैठकर которые время от времени एमपीए देखते приходят. हैं या उन्होंने В нем एमपीए было का कुछ написано, मुताला किया। что есть несколько друзей, लिखते हैं которые कि हमें вместе यकीन है смотрят спутниковый канал कि МТА तमाम и बातें читают литературу Ахмадийской общины. जो आप करते हैं И они написали, सुनकर что, посмотрев на обстоятельства और нашего ज़माने के तमाम времени, हालात देखकर мы твердо убеждены в том, कि что हज़रत Хазрат मिर्ज़ा Мирза गुलाम Гулам अहमद Ахмад из कादियानी Кадиана सच्चे हैं और истинен, जमात अहमदी हक पर है। и हमारी Ахмадийская नीयत община तमन्नाएं आपके साथ находится हैं, लेकिन на пути истины. हम में मुआशरे का और मौलवी का Они खास तौर пишут, мы पर желаем вам добра, मुकाबला करने की जरूरत नहीं है। но у нас हमें не बुज़दिल хватает समझ लें, сил бороться с обществом, и इसलिए не хватает смелости हमारी бороться तमाम особенно हमदर्दियों с के муллами बावजूद, Пакистана. हमारी ख्वाहिश के बावजूद हम जमात में इस खौफ से शामिल नहीं हो सकते। Несмотря на наши добрые пожелания Знаешь, вам и что наше сильное अपने желание गैर принять общину, जमातों по से причине दोस्तों कहा страха мы не можем этого कि अगर ये сделать. जमात सच्ची हुई तो हमें Считайте फिर нас खुदा के अज़ाब трусливыми. से भी डरना चाहिए, जो सच्चों के लिए अल्लाह ताला ने Также один мусульман не Ахмади сказал одному своему другу: если Ахмадийская община истина, то мы должны убояться Всевышнего Аллаха, который कि अल्लाह ताला сделал предупреждение в случае проявления враждебности к тем, кто истинен. जमात अहमदिया Такие सच्ची люди, है और यकीनन है говорит Хузур, должны उसकी также सच्चाई पर вспомнить, что खुदा Всевышний ताला Аллах की повелел следовать по пути 140 богобоязненности. फेली शहादत थी Да, आंखें Ахмадийская खोलने की община ताकत है истина. В этом нет никакого और होनी сомнения. चाहिए। बावजूद Для подтверждения ее истинности достаточно событий, свершившихся на протяжении ее 124-летней истории. Этого достаточно для того, чтобы открыть глаза. उलमा के फतवों से उन उलमा के फतवों से जो सच्चाई से हटे Несмотря на всяческое очень организованное противодействие, которое ведется со стороны властей Пакистана, उनके कहने की वजह से несмотря на मुजाहिद जा фетвы रहे हैं। отошедших от истины богословов, из-за которых мусульмане Ахмади подвергаются несправедливостям и притеснениям, उनके मालों को लूटने के, несмотря अगवा और कत्ल करने के, на все несправедливости и притеснения, разграбление их имущества, похищение, убийства, बच्चों और сожжение домов, को स्कूलों और कॉलेजों में увольнение с работы टॉर्चर देने और उन्हें и पढ़ाई से रोकने издевательства के и притеснение их детей в школе и колледже. न सिर्फ अपने ईमान पर कायम है बल्कि पहले से बढ़कर Мусульмане Ахмади не только остаются стойкими в своей вере, काफी но सबूत и होना चाहिए увеличиваются в अहमदियत की सच्चाई пожертвованиях и ईमान готовы к еще большим और пожертвованиям. जमात फिर तरक्की भी कर रही है। Это является достаточным доказательством истинности Ахмадията एक दुनियावी и लिहाज стойкости से вере мусульман Ахмади. कमजोर Несмотря на जमात की всяческие तरक्की препятствия, община продолжает развиваться. कि वो खुदा Если посмотреть на нее Маула мирским Насир, взглядом, она является очень Хумари слабой. Но она развивается Худа потому, Та'аля что тот Бог, который является много ничего не прекрасным बताइए। покровителем и खुदा прекрасным ताला की помощником, ताइदाद और नुसरत Он с нами. उनके शामिल हाल रहती हैं। И этот Бог अगर इंसाफ की сообщил, नजर से что देखें, знамением верующих является तो то, इस्लाम की खिदमत के नाम पर जो भी что их तंजीमें बनी всегда हुई हैं сопровождает помощь и поддержка Бога. और अपनी तरफ से जो Теперь, если посмотреть जिहादी взглядом कार्रवाइयां भी कर रही हैं, справедливости на те организации, नतीजा которые созданы якобы для служения свай исламу исламу и для беднамы джихада, और फिर то अल्लाह ताला можно को увидеть, फरमाता है, что результатом मैं их अपने действий रास्ते में является जिहाद के लिए оскорбление ислама. निकलने वालों को कामयाब В то करता время как हूं, कामयाबियां अता फरमाता Всевышний Аллах говорит, हूं। कौन सी что Он कामयाबी дарует है успех и победы जो тем, इन्होंने кто हासिल की? проявляет истинное усердие на Его пути. मुसलमान ही मुसलमान को कत्ल कर रहा है, Но каких успехов достигли эти люди? असला है तो वो बड़ी Мусульмане ताकत убивают से लिए जा мусульман. रहा है। मुसलमानों के पास तो अपनी Они नाबूद берут फैक्ट्रियां हैं, оружие у великих नाफिया держав, खाने, поскольку у Я мусульман нет питаханы. заводов по изготовлению современного оружия. अब शाम में भी जो कुछ हो रहा है, वहाँ की हुकूमत मुखालिफ जो लोग हैं या ग्रुप है या Например, посмотрите, что сейчас творится दूसरे в किस्म के Сирии. लोग हैं जो इकट्ठे हो गए हैं, Те группировки, Унка- которые воюют против властей, хотя они и имеют разные цели, मगर भी दुनिया से यही मुतालबा है। वो यही कह रहे हैं कि अगर तुम हुकूमत का तख्ता उलटना объединились चाहते и हो, требуют у западного если- мира
что если они хотят, чтобы нынешняя власть Сирии была свергнута, और हुकूमत मुखालिफ ग्रोहों का भी чтобы они дали им оружие. किसी के खिलाफ जो भी इस्तेमाल हो रहा है, Теперь посмотрите на оружие, ये कौन लोग हैं जिनके которое खिलाफ इस्तेमाल हो использует власть, и то оружие, которое Среди имеет мусульман антиправительственные इस्तेमाल हो группировки. रहा है। Кто и против кого использует оружие? Это мусульмане используют его против мусульман. तकवा ना हुकूमत में है और ना दूसरे ग्रोह में। अल्लाह ताला के अहकामात की Богобоязненности нет ни у властей на Сирии, игровом ни у борющихся на против двух них группировок. बस ये По велениям दोनों तरफ से Всевышнего तकवा Аллаха सारी не लोग подчиняются ни власть, ни और эти यही группировки. दीन से दूर हटने वाले लोग हैं। Таким образом, на обеих अल्लाह ताला сторонах के есть अहकामात люди, को रद्द करने वाले लोग। лишенные богобоязненности, отошедшие от религии, अमीर и они तैमूर отвергли एक मुसलमान повеление कुरान Всевышнего गुजरा है, Аллаха. जो मामूली हैसियत से उठा और В दुनिया истории के известен बहुत बड़े Амир वसीह Тимур, इलाके में उसकी हुकूमत который вначале был никому неизвестным, но постепенно он распространил свою власть на очень большую часть мира. जंगों के लिए मैं निकलता हूँ या Он сказал, किसी भी когда я मुल्क पे हमला собираюсь किया, нападать на какую-то страну तो मैं ये देखता हूँ कि मुसलमान बादशाह जो वहाँ हैं или воевать с ней, वो я смотрю, अवाम का हक अदा कर रहे हैं या नहीं। соблюдают ли права своего народа мусульманский правитель этой страны. और या दीन पर कायम है कि नहीं। अगर И придерживаются ли они своей религии или нет. ना ही वो दीन पर कायम है और जुल्म और Распространены ли в этих странах несправедливость и तो варварство. मैं उन्हें फिर उन पर हमला करता हूँ, उनके जेर कर लेता हूँ। Если я और फिर вижу, वहाँ что там ऐसा этого निज़ाम нет, जारी करता हूँ то я нападаю на эти страны जो इस्लामी и निज़ाम ввожу हो, там исламскую इस систему वजह से управления. जो मुझे कामयाबियाँ हासिल होती हैं वो खुदा ताला की इस И मदद поэтому की वजह से होती हैं। я добиваюсь успехов, तो बहरहाल и причиной этого Ислам является бян карта, помощь и उसकी поддержка पॉलिसियाँ Всевышнего Аллаха. इंसाफ पर मबनी हैं। Как бы то ни было, многое из его политики было основано на справедливости, शायद उस जमाने के बादशाहों में बाज़ जुल्म भी उससे साबित होते हैं। благодаря чему लेकिन он लगता ही है одерживал कि उस जमाने победы. के बादशाहों में Хотя доказано, что он тоже допускал несправедливость и притеснения, но кажется, что он был самым лучшим мусульманским правителем того एक उसूल उसने времени. बताया अपना Поэтому Всевышний Аллах помогал ему. हुकूमत करने के लिए इंसाफ, Он рассказал о हिकमत, दानाई, принципах своего правления, которые были основаны на справедливости, мудрости, लोगों के разуме, परिंदों का भी ख्याल रखना, заботе о бедных, заботе о правах людей हमला и किया जो заботе о मुस्लिम тех है, людях, которые служат उनके अवाम का властям. भी हक अदा करना, जुल्म न करना। На какую бы ये страну अगर он किसी ни चीज़ के нападал, 10 से बनाए जाएं, то 9 десятых причиной его победы 9 से इन चीज़ों पर было желание और एक हिस्सा से установить तलवार там का। справедливость, и только 1/10 часть составляла использование меча. हम हर इस्लामी मुल्क में झांक कर देखें तो उनमें सिर्फ Если अपने теперь मुफादात नजर мы आते हैं। посмотрим на каждую мусульманскую страну, रियाया और अवाम की то увидим, कोई फिक्र что नहीं किसी власти в ней интересуют только личные सिर्फ अपने интересы. तख्त और अपने हुकूमत की फिक्र है। Их не беспокоят интересы людей. उलमा हैं कि वो Их अपना काम беспокоит छोड़कर только свой трон и власть. मुसलमानों की दीनी तरबियत करने के बजाय इक़्तिदार की Если दौड़ पर посмотреть на богословов, то они оставляют свое основное дело, которое заключается в духовном воспитании мусульман, и состязаются с другими ради получения власти. दीनी मदरसों में जिहाद के नाम Есть даже такие богословы, которые возглавляют организации террористической направленности или поддерживают их. पर असलहे के И в इस्तेमाल своих медресе они воспитывают детей как солдат для джихада. बम बनाने के लिए И они учат их пользоваться оружием и изготовлению бомб для терактов. इस्तेमाल किसके खिलाफ होना है? मुसलमानों के। И где все это будет использовано? मुसलमान के खून का प्यासा हुआ है। Против мусульман. То есть इस्लाम мусульмане жаждут крови मोहब्बत का мусульман. मजहब है, जिसका मतलब ये है Ислам является религией мира и любви. और तकलीफों और मुश्किलात Само से слово «ислам» означает мир, आज इस спокойствие, मजहब को защита, избавление от мучений и इन लोगों ने затруднений. इस कदर बदनाम कर दिया है कि दुनिया में कहीं भी
कोई दहशतगर्दी का वाकया हो В наше время эти люди настолько запятнали его имя, что когда в мире, где бы то ни было, происходит террористический акт, то в первую और कबूल очередь ना भी करें в этом обвиняются мусульманские организации. उन पर ही शक जाता है। И они берут на себя ответственность за это. अमेरिका में जो मैराथन И और даже если они не берут на себя ответственность, они находятся в числе самых подозреваемых. जो जुल्म हुआ है Несколько дней назад в США, где проходил бостонский марафон, произошло 2 взрыва бомб. И те люди, которые всегда готовы позорить ислам, начали говорить, что это совершили мусульмане. किसी तंजीम का नाम नहीं लेते, वो तो मुसलमानों का बेहसीत मजमूई कहते हैं। वो तो शुक्र है कि इस Они не назвали какую-то конкретную организацию, а обвинили в этом всех мусульман. कि हमारा कोई ताल्लुक Слава Богу, लेकिन что в этот раз все организации заявили, что они не имеют с этим ничего общего. क्योंकि तकवा और अल्लाह ताला की फरमाबरदारी और Было бы достаточно того, что они сказали это, но в связи с тем, что эти люди лишены богобоязненности, покорности и повиновения Всевышнему Аллаху и далеки от выполнения Его повелений, поэтому вместе с этим они сказали. उसने बहुत अच्छा किया और हम उसकी हिमायत करते हैं। И хотя мы этого не сделали, но тот, кто это сделал, इन हितों पर हमला करके сделал очень хорошо. जो दुनिया से जमा И हुए мы поддерживаем его. क्या मिला या Что они получили, совершив нападение на невинных людей? इससे क्या हासिल हो Или что получили те, кто поддерживает совершивших этот теракт? हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह С одной стороны, они претендуют на то, что किसी और को मोहब्बत नहीं никто больше них не любит святого пророка, саллаллаху алейхи आप вассалям. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम А с другой стороны, они говорят то, что противоречит примеру и учению святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. मोहब्बत करने वाले तो महबूब की छोटी से छोटी बात को भी अहमियत देते हैं। В то время, когда тот, кто любит кого-то, ने तो тот проявляет уважение к самой мелкой вещи, связанной со своим возлюбленным. राहबों को Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалам, запретил наносить малейший вред невинным людям, детям, женщинам, старикам हर मजहब की и духовным лицам. खुदा ये Когда священный Коран разрешает войну, этим он защищает каждую религию. कर दिया कई लोगों को Но убийство людей безо всякой войны बहुत सारे लोग जो बचे हैं очень далеко от ислама. कभी किसी का बाजू काटना पड़ा किसी की टांग काटनी पड़ी Эти террористы многих людей сделали лишенными конечностей. लिखने वाले जर्नलिस्ट ने Руки или ноги пришлось отрезать у многих детей. कि इसका सिर्फ एक Поэтому один журналист в своей статье в одной из американских газет написал: ये जुर्रत गैर путь मुस्लिमों решения этой проблемы только один – इसको – убить всех मुसलमान мусульман. दे रहे हैं। Что дало повод немусульманам делать такие смелые यहाँ मगरिब में заявления? तो इक्का-दुक्का ही वाक़या К होता है, этому उसके बाद побуждают их बातें сами सुननी पड़ती हैं। мусульмане. इस्लामी ममालिक में तो На Западе такие случаи Бечани происходят тaqriban редко, и 70% после этого мамалик में приходится слышать такие вещи. और रोज का Тогда मामूल как такого рода вещи ежедневно पाकिस्तान में происходят देख в लें, 70% अफगानिस्तान में देख लें, мусульманских मिस्र стран. में देख लें, शाम में देख लें, लीबिया में देख लें, Посмотрите на Сомалия мы Пакистан, देख लें, Судан में посмотрите देख на लें, Алжир में Афганистан, देख लें. посмотрите на Египет, посмотрите जगह на Ливию, मुसलमान посмотрите मुसलमानों на को टक्कर Сомали, посмотрите और на जुल्म ये Судан, है посмотрите на страны मजहब के Северной नाम पे कर Африки. Повсюду мусульманин убивает अगर जुल्म мусульманина. करने ही है Большим злом является то, что они творят это मजहब के якобы नाम во पे имя религии. इस कत्लो गारत को Совершая такие Джихад का действия, नाम они तो не имеют права говорить, что они делают это во имя जिस религии. इस्लामी मुल्कों में И они не должны कोई называть दहशतगर्दी убийство джихадом. तो वहाँ के अवाम के हक अदा नहीं किए जा रहे, इंसाफ वहाँ नहीं है। А в тех исламских странах, где не распространен терроризм, там не соблюдаются права людей и нет справедливости. अब सऊदी अरब में Бедные становятся еще तेल की दौलत से беднее, मालामाल मुल्क а богатые बड़ा еще अमीर मुल्क богаче. कहा जाता है, वहाँ भी गरीब लोग हैं। Теперь посмотрите на Саудовскую Аравию, которая из-за имеющейся в ней нефти называется богатой страной. कहने को तो इस्लाम के Но नाम в этой पर стране тоже есть бедные люди, вдовы и сироты, которые Гарсибай нуждаются в Николай куске Папандреев. хлеба. काम करने Они में утверждают, что женщине запрещено लेकिन выходить из дома, उसकी जरूरत чтобы का ख्याल भी работать. उनको जो रखना Но चाहिए в था, этом случае государство रखा должно удовлетворять ее нужды. Но जो оно राशन этого मुकर्रर не किया है, делает. अगर किया भी गया है तो वो भी इतना Если थोड़ा ей है выделяются какие-то कि पेट नहीं भर продукты, सकता है किसी का। то बादशाहों के их अपने настолько मोहल्लों में мало,
что ими невозможно наесться दीवारों पर भी досыта. सोने के पानी फिरे हुए हैं А с другой стороны, даже стены королевского дворца कि बेइंतहा से покрашены फायदा золотой उठाया краской. लुटाया जा रहा है और रियाया Члены जो है королевской династии безмерно тратят доходы от продажи нефти, в то कुछ ऐसे время как हुआ, народ टीवी पर एक प्रोग्राम आया था, умирает от डॉक्यूमेंट्री голода. दिखाई गई थी जिसमें ये हकायक बयान हुए थे Недавно по телевидению была программа, в которой किस तरह उनसे были सलूक किया раскрыты जाता है, किस तरह факты, कैसी हालत में वो रहते हैं как लोग। ведут себя члены королевской इसी तरह семьи दूसरे इस्लामी मुमालिक का हाल है и как они относятся к своим подданным. बेचैनी और बेइंसाफी В других мусульманских странах также распространены беспокойство, беспорядок, यानी जो несправедливость, उसके притеснение. जिम्मे रियाया का हक है Власть не выполняет своих обязанностей по отношению к народу и не соблюдает права людей. इसी तरह अवाम जो हैं वो भी अपनी जिम्मेदारियों को अदा नहीं करते А когда у народа जब появляется अवाम को मौका मिले, возможность, तो то उनकी в तरफ ответ से भी он जुल्म тоже का इजहार проявляет होता है। несправедливость. ये सब तकवा Все से это происходит अल्लाह из-за ताला की того, что они फरमाबरदारी से далеки अपने आप को от बाहर богобоязненности कहने को तो и कहते हैं отошли от покорности इस्लाम की Всевышнему तालीम Аллаху. कामिल और मुकम्मल तालीम है और यकीनन है Да, они утверждают, что учение ислама इनकी ये बात завершенное и कि इस वजह से совершенное, हमें अब किसी и मुजद्दिद की поэтому जरूरत оно не नहीं, нуждается ни в каком किसी मसीह और महदी की जरूरत обновителе, नहीं, किसी ни в नबी की каком जरूरत мессии नहीं। Махди и ни в каком пророке. ये चीजें गलत हैं कतई नजर इसके कि खुदा ताला और उसके Но они रसूल ошибаются सल्लल्लाहु अलैहि в этом. वसल्लम की पेशगोई है कि इस जमाने में Они говорят это, ज़माने की несмотря на इस्लाह के то, लिए что अल्लाह ताला की तरफ существует से ऐसा предсказание शख्स मखसूस Всевышнего Аллаха и его посланника, саллаллаху алейхи вассалам, जमाने के हालात भी о том, что для исправления पुकार мира के कह रहे हैं Аллахом будет воздвигнут कि один मुसलमान человек. तालीम को भुला चुके हैं Сами обстоятельства нашего времени вопиют, लेकिन उलमा ने उन्हें что мусульмане забыли свое учение. Да, существуют कुरान мечети, करीम तो है но богословы लेकिन वो भी превратили их в политическую арену. खूबसूरत अलमारियों में Да, есть священный Коран, सजावट की जीनत но बनी они ставят его в шкафы, оборачивая его в उलमा красивую обложку, अपनी मर्जी की чтобы तफसीरें он करके красиво смотрелся. अवाम को आमतुल मुस्लिमीन को Богословы, сочинив свои собственные толкования Корана, ये कहना вводят в बिल्कुल गलत है заблуждение простых कि जरूरत мусульман. नहीं है। खुदा ताला के तरफ से भेजे हुए की जरूरत है Поэтому говорить, что нет никакой потребности в обновителе религии, неверно. फरमाई थी Потребность в Божьем посланнике, безусловно, существует. इनकार नहीं कर सकते या Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалам, тоже предсказывал, что наступит время, когда появится потребность в обновителе религии. ये जरूरत है Так что эти так называемые богословы не могут отрицать этого. Но если они делают это, то они лгут и говорят неправду. И люди должны поразмышлять над этим. Безусловно, существует потребность в том, чтобы пришел какой-то человек от Всевышнего Бога, который исправил бы искажения ислама, распространившиеся среди мусульман, удалил неверные представления о мусульманах, которые существуют в неисламском мире, явил миру прекрасное учение ислама и собрал мир под духовным знаменем ислама. Так называемые богословы втянули народ в споры о слове «наби», пророк, и таким образом стали достигать своих целей. Если Всевышний Аллах и его посланник, саллаллаху алейхи вассалям, называют обетованного Мессию, обещанного Махди, алейхиссалам, пророком, то никто не имеет права, давая собственные толкования, начать подвергать притеснениям его последователей. Как я уже сказал, говорит Хузур, сами события, происходящие в мире, свидетельствует, что, несмотря на то, что священный Коран остается неизменным, религиозное, духовное и нравственное состояние большинства простых мусульман ухудшается. В них исчезла богобоязненность, и большинство мусульман отошли от подчинения и повиновения повелению Всевышнего Аллаха. Так что следует поразмышлять над тем, что при таких обстоятельствах должен был появиться такой человек, глубоко понимающий дух ислама и вдохнувший его в мусульман. Мы, мусульмане Ахмади,
по милости Всевышнего Аллаха являемся счастливыми людьми, веровавшими в то, что Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, уже воздвиг в 14 веке по хиджре такого человека, который, получив наставление от Всевышнего Аллаха, раскрыл в своих книгах духовные сокровища знаний и мудрости священного Корана. И отличив истину от лжи, он показал преимущество ислама перед всеми религиями мира. Сделав все это, он прожил долгую жизнь и предстал перед Всевышним Богом. И он оставил после себя такое движение, которое с помощью Всевышнего Бога будет продолжаться и все больше и больше развиваться на пути прогресса. И все еще продолжаются те земные и небесные свидетельства в его поддержку Всевышним Аллахом, которые проявлялись при жизни обетованного Мессии, алейхиссалам, в виде различных стихийных бедствий. Неужели для жителей Пакистана и других мусульманских стран все эти стихийные бедствия в виде наводнений, землетрясений и отсутствия всякого уважения к мусульманам не являются достаточными для того, чтобы открыть их глаза? Несколько дней назад произошло землетрясение, которое произошло не в одной стране, а нанесло ущерб Пакистану, Ирану, Афганистану, странам Средней Азии. Его волна дошла даже до Индонезии. Это действует предопределение Всевышнего Аллаха. И мусульманам необходимо размышлять над этим, им необходимо покаяться и просить прощения за свои грехи. Вместо того, чтобы бояться так называемых богословов, надо показать их истинное лицо и спросить их, почему они распространяют те вещи, которые противоречат исламу. Если они правы в том, что они говорят, то пусть они предъявят хотя бы одно событие из жизни святого пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, которое подтверждает то учение, которому они учат людей. Так что тот ислам, который сообщает богословы, не является тем исламом, который принес святой пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Его представления об исламе основаны на любви, спокойствии, мире и избавлении других от мучений, а не на том, чтобы подвергать других мучениям ради личных интересов. Так что долгом каждого мусульманина является искать путь богобоязненности и стараться идти по нему. И он должен всегда помнить о своей смерти, которая может постигнуть его в любое время. Ибо никто не может сказать, как долго он проживет. Поэтому он должен совершать такие дела, которые являются выполнением обязанностей по отношению ко Всевышнему Аллаху и по отношению к его слугам. Сейчас я представлю, говорит Хузур, вашему вниманию несколько цитат из Писания обетованного Мессии алейхиссалам, в которых он говорит о том, насколько был важен его приход и насколько он необходим для мусульман. И предопределением Всевышнего Аллаха является то, что развиваться будут те люди, которые веруют в обетованного Мессию алейхиссалам с искренним сердцем. Обетованный Мессия алейхиссалам говорит: «Я желаю, чтобы в сердцах мусульман был разрушен идол этого мира, с чьим величием связывают все желания и надежды этого мира, и вместо него в их сердцах было установлено величие и могущество Всевышнего Аллаха, и дерево веры постоянно приносило свежие плоды». В это время есть дерево, но это не истинное дерево, потому что об истинном дереве говорится: «Разве не видел ты, как Аллах приводил притчи доброе слово, подобное дереву доброму, корень которого прочен и вершина его в небе? Оно приносит плоды свои в каждое время по соизволению владыки своего».
और वो हर Сура वक्त अपना Ибрахим, फल अपने аяты परवरदिगार के हुक्म से देता है। 25-26. असलहा साबितुन से ये मुराद है कि असूल ईमानिया उसके साबित और मुहक्कक हों और यकीन Слова कामिल के «корень दर्जे его तक पहुंचे прочен» हुए हों और वो हर означает, वक्त что अपना फल основы देता веры रहे, किसी वक्त должны कोई быть दरख्त की तरह ना подтверждены, हो। доказаны बताओ и доходящими до уровня कि क्या अब совершенной ये हालत है? убежденности. И это дерево बहुत से должно लोग कह तो постоянно देते приносить हैं कि плоды, जरूरत ही क्या है, и оно никогда не должно इस становиться उस बीमार похожим на की कैसी высохшее नादानी дерево. है जो ये कहे कि तबीब की हाजत ही क्या है। Но скажите, есть ли это в वो настоящее अगर время? तबीब से Многие मुस्तगनी люди है утверждают, какая और उसकी существует जरूरत नहीं потребность समझता в तो उसका обновителе नतीजा ये религии. नतीजा Но насколько उसकी невежественным हलाकत के सिवा क्या является होगा। тот больной, который говорит, इस वक्त какая есть मुसलमान необходимость во враче, असलम если में он तो считает बेशक себя दाखिल не हैं нуждающимся во मगर враче и आमन्ना думает, की что он जहन में ему नहीं। не нужен, और ये उस वक्त होता है то каким जब может एक быть नूर итог साथ этого, हो। кроме его смерти? В गरज настоящее ये время वो мусульмане बातें вступают в हैं जिनके состояние लिए मैं асламна, भेजा गया हूँ, то есть принявших इसलिए ислам, но मेरे они еще मामले не में дошли до состояния तकजीब के амана, लिए जल्दी ना करो, уверовавших. Это बल्कि становится खुदा ताला доступным से डरो тогда, और когда их तौबा करो, начинает сопровождать क्योंकि свет तौबा веры. करने वाले की То есть अकल все это तेज является होती теми है। вещами, ради которых я был फिर आपने воздвигнут, поэтому в моем ताउन के случае не निशान की торопитесь मिसाल отвергать दी है меня. Более того, कि वो побойтесь Всевышнего ताउन का Бога и निशान बहुत покайтесь, खतरनाक निशान है потому что разум और खुदा ताला ने покаявшихся उसके मुतालिक становится मुझ पर जो острее. कलाम नाजिल किया है Знамение वो чумы ये है является очень कि страшным इन्नल्लाह знамением. ला युगय्यिरु И в связи मा с этим बिक़ौमिन Всевышний हत्ता Бог не युगय्यिरु спасал मा мне следующие बिअनफुसिहिम। слова. ये खुदा ताला का कलाम है और इस पर लानत है जो खुदा ताला पर इफ्तरा करे। Воистину Аллах не खुदा меняет ताला того, फरमाता है कि मेरे что с इरादे людьми, की пока इस वक्त сами они तब्दीली не होगी изменят того, जब что с दिलों की ними. तब्दीली होगी। Это बस слова खुदा ताला से Всевышнего डरो Бога, और उसके कहर से и खौफ проклят खाओ। тот, कोई किसी का кто जिम्मेदार измышляет नहीं हो ложь на सकता। Бога. मामूली मुकदमा किसी पर हो तो अक्सर लोग Всевышний वफा नहीं Бог कर говорит, सकते, फिर आखिरत में क्या भरोसा रखते हो। мое जिसने намерение इस पर изменится फरमाया है тогда, когда यौमा изменятся यफिरुल сердца. मरो Так что मिन бойтесь अखीह, Всевышнего Бога и страшитесь Его наказания. Никто не может отвечать ни за кого यानी उस другого. दिन क़यामत वाले दिन भाई भाई से दूर हटेगा, भागेगा। Если большинство людей не फरमाया, проявляет देखो, преданности जिस даже तरह в जो случае शख्स обычного судебного अल्लाह और उसके разбирательства, रसूल और किताब को но मानने का какова दावा надежда करके на помощь в будущей उसके жизни, अहकाम की о которой तफसीलात, Всевышний नमाज, Аллах रोज़ा, сказал हज, в день, ज़कात, когда человек убежит तकवा от तहर को брата बजा न своего. लावे Затем он और сказал, उन अहकाम посмотрите, को тот जो человек, तज़किया который नफ्स претендует на то, करके что он शर уверовал в और Аллаха, его हुसूल खैर के посланника, मुतल्लिक़ саллаллаху नाफिज़ алейहि हुए हैं, вассалам, его छोड़ दे। книги, но वो не मुसलमान выполняет в कहलाने का полной мере मुस्तहिक़ его नहीं повеления, है связанные с और молитвой, उस с पर ईमान постом, के जेवर с से паломничеством, आरास्ता होने का закатом, इतलाक़ с साबित नहीं हो богобоязненностью, सकता। с чистотой и इसी तरह оставляет से те जो повеления, शख्स которые वसीय связаны с मौत को नहीं очищением душ, मानता या оставлением मानने की многобожия и ज़रूरत नहीं совершением समझता, добра, не वो заслуживает भी того, чтобы हकीकत называться इस्लाम мусульманином. और Если गायत кто-то नबूवत скажет, что он украшен और украшением गर्ज़ веры, то रसालत это не может से быть बेखबर истиной. महज है Также और тот वो इस человек, बात का который не हकदार верит в नहीं है обетованного Мессию कि или इसको не सच्चा верит в मुसलमान необходимость его खुदा прихода, और उसके रसूल का सच्चा является не ताबेदार знающим истинной और сути और ислама फरमाबरदार и कह конечной सकें цели क्योंकि जिस пророчества तरह и से смысла अल्लाह ताला ने посланничества, не заслуживает हज़रत того, чтобы सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम называться के истинным ज़रिए से мусульманином, कुरान शरीफ में истинно अहकाम दिए повинующимся и हैं покорным उसी Всевышнему तरह से Аллаху и его आखिरी ज़माने посланнику, में саллаллаху алейхи एक आखिरी вассалам. खलीफा के आने की Подобно, पेशगोई भी потому बड़े что जोर से подобно बयान тому, फरमाई है как Всевышний और Аллах उसके даровал नाम मानने посредством वाले святого और пророка, उससे इंहिराफ саллаллаху करने алейхи वालों вассалам, का свои नाम повеления священного फासिकत Корана. है। Также कुरान और он हदीस के настойчиво अल्फाज में сообщает फर्क пророчество о जो कि फर्क приходе नहीं своего बल्कि последнего अल्फाज दीगर наместника в последние कुरान времена. शरीफ के अल्फाज की И тех, кто तफसीर не है верует в सिर्फ него и ये है отвращается от него, он कि कुरान называет शरीफ में фасиком, खलीफा का порочным. लफ्ज़ बोला गया है Слова хадиса и और Корана हदीस में расходятся इसी только в खलीफा том, что को в священном खलीफा Коране आखिरी को मसीह मौद использовано के नाम слово से халиф, ताबीर наместник, किया गया है। а в хадисе этот बस कुरान последний शरीफ халиф, ने जिस शख्स наместник, के मबूस назван करने के मुतालिक обетованным वादे Мессией का алейхиссалам. लफ्ज़ बोला है और इस तरह से Так उस что в शख्स की священном बेइज्जत Коране को относительно एक прихода रंग этого की человека अज़मत अता की है। использовано слово वो обещание. मुसलमान कैसा И है जो таким कहता है कि образом हमें его उसके приходу придано मानने की величие. ज़रूरत ही क्या है। Каким мусульманином является फिर आप тот, кто फरमाते हैं утверждает, какая необходимость в ए том, чтобы नादान уверовать कौम в него? मैं तुम्हें किससे मुशाबिहत दूं? Затем обетованный तुम Мессия उन алейхиссалам बदकिस्मत сказал: बदकिस्मतों से «О मुशाबिह हो незнающие, जिनके घर с के кем करीब сравнить мне एक вас? फयाज ने Вы एक बाग похожи на लगाया тех злосчастных और उसमें людей, हर вблизи एक किस्म домов का फलदार которых दरख्त один नस्ब очень किया щедрый человек और разбил उसके сад, अंदर एक в शीरीन котором он नहर посадил छोड़ दी всякие जिसका पानी плодоносящие निहायत деревья मीठा и था провел канал с और उस приятной बाग для में питья बड़े-बड़े водой. सायेदार दरख्त लगाए И он посадил जो высокие и हजारों इंसानों को превысокие धूप से बचा деревья, सकते थे। которые в своей तब тени उस могут कौम защитить की от उस палящего फयाज ने зноя दावत 1000 की людей. जो धूप И में когда चल रही этот थी щедрейший और человек कोई साया न था пригласил к себе тот और ना
народ, который находился под палящими лучами солнца, и у него не было никакой тени, в которой они могли бы укрыться, никаких фруктов, которые они могли бы вкушать, и никакой воды,
которой они могли бы утолять жажду, эти злосчастные люди отказались принять его приглашение и умерли от зноя и сильной жары, от жажды и голода. Поэтому Бог сказал: вместо них я приведу других людей, которые будут сидеть в прохладной тени этих деревьев и будут вкушать эти фрукты и утолять жажду этой приятной водой. О, насколько прекрасный пример привел Аллах в Священном Коране, в котором говорится, что Зулькарнайн нашел один народ, который находился под палящими лучами солнца, и у них не было никакой защиты от зноя, и они не попросили помощи у Зулькарнайна, и поэтому продолжали подвергаться этой беде. Но он встретился с еще одним народом, который попросил у него помощи для защиты от своего врага, и в результате для них была возведена стена, благодаря которой они были защищены от нападений врага. Каждая вера, которая основана на лени, поглощается многобожием и атеизмом. Но эта община будет жить долго, и сатана не одержит верх над ней, и не одержит верх над ней его приспешники. Ее довод будет острее, чем меч, проникающий глубже, чем копье. И она будет поддерживать верх над всеми верованиями до дня воскресения. Очень жаль тех, кто не узнал меня, о насколько слепы глаза, не сумевшие увидеть света истины. Они не могут увидеть меня, потому что злоба ослепила их глаза. В их сердцах ржавчина и на их глазах покрывало. Если бы они по-настоящему начали искать истину, держали пост днем и вставали ночью на молитву и рыдали, то есть надежда на то, что благородный Бог показал бы им, кем я являюсь. Они должны бояться самодостаточности Бога. Обетованный Мессия алейхиссалам говорит: «О люди, не оскорбляйте Бога и знамения Бога, и просите у Него прощения за свои грехи, и будьте смиренны перед Ним из-за страха наказания за свои грехи. Неужели вы забыли, каков был конец тех людей, которые отвергли до вас? Разве Бог в своих книгах сделал вас освобожденными от наказания? Так что если вы боитесь Всевышнего Бога, то просите убежище у Всевышнего Бога от своих плохих мыслей. Выстаивайте молитву и остерегайтесь того, кто враждует с Богом. И потом поразмышляйте над тем, не приведены ли для вас те знамения, которые были явлены до вас. И неужели не пришли к вам знамения от всемогущего Аллаха? Не стали ли вы униженными и оскорбленными из-за того, что вы оскорбляли Бога? Не были ли оплачены ваши долги так, как их платит должник? Клянусь тем истинным, неспосылающим благодати, который не спаслал меня в этом месте и явил в подтверждение моей истинности заключение под стражу и освобождение из-под стражи, и даровал мне потомство и уничтожил моих врагов, и Он явил свои знамения создания и уничтожения. И во время собрания представителей всех религий Он явил знамения создания. И в случае смерти тельца Он явил чудесное знамение уничтожения. И Он явил знамения в словах и действиях для видящих. И Он явил знамения затмения луны и солнца в месяц Рамадан. И Он заставил вас умолкнуть благодаря моему красноречию. И Он научил меня Корану. Так что вы замолчали. Более того, вы умерли вместе со своим погружением в злобу, и вы были опозорены и утратили свое величие, и вы стали подобными ограбленным. И это есть истина, так что не будьте сомневающихся. О люди, я пришел к вам от Владыки Всевластного. Есть ли среди вас человек, который боится великого, ревностного, защищающего любимых им? Или вы проходите мимо нас, будучи пренебрегающими? Воистину, мы довели до предела свои замыслы, и вы долго строили планы, подобно охотникам.
Разве видите вы что-нибудь, кроме унижения и лишений? Разве вы получили то, что вы хотели, не утратив своей веры? Побойтесь Аллаха, о потомки мусульман, неужели вы не видите, как Аллах исполнил мои слова, и Он многое даровал мне? Что с вами? Почему вы не обращаете свои лица к знамениям Всеведущего, Всезнающего, и вы устанавливаете на луки стрелы подстрекательств, направленных против меня? Неужели вы не видите лжи своих представлений и ошибок своего воображения? Так что не выдвигайте после этого обвинений и после испытаний не сочиняйте лжи. Если вы богобоязненны, то придержите свои языки, покайтесь перед Аллахом, подобно устыдившемуся человеку, который боится исхода и дурного конца. Воистину Аллах любит кающихся. Да раскроет Всевышний Аллах сердца простых мусульман и сделает так, чтобы они поняли предопределение Всевышнего Аллаха и избавились от тех обстоятельств и затруднений, через которые они проходят, и поняли указания Всевышнего Аллаха, который предупреждает их посредством стихийных бедствий, чтобы они прекратили отвергать обетованного Мессии Махди алейхиссалам. Пусть Всевышний Аллах дарует нам способность идти по пути богобоязненности, чтобы наши слова и наши дела соответствовали желаниям Всевышнего Бога, и чтобы мы всегда могли предостерегать мир от гибели. Сейчас, говорит Хузур, я расскажу о двух упокоившихся, и после пятничной молитвы я возглавлю их за упокойную молитву. Имя первого из них, уважаемый Чодри Махфузур Рахман. Он скончался 6 апреля 2013 года в возрасте 93 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Уважаемый Чодри Махфузур Рахман по призыву второго халифа обетованного Мессии после окончания колледжа посвятил свою жизнь служению общине. Он работал в качестве инспектора финансового отдела в Кадиане. Когда будущий хазрат третий халиф обетованного Мессии был председателем молодежной организации общины, он испытывал к нему большое доверие и поручил ему вместе с 3 молодыми людьми обеспечить охрану женских палаток во время джальсы Дхели. Это очень известное событие, произошедшее в истории общины. Во время этого события противники общины забрасывали членов общины камнями, желая вызвать беспорядки. И в это время один наш рабочий, уважаемый Муштак Баджва, получив ранение, и потом он стал миссионером общины Швейцарии. Когда произошло разделение Индии, Чодри Махфузур Рахман оставался в Кадиане вместе с третьим халифом обетованного Мессии для охраны имущества общины. И за 4 дня до своего отъезда из Кадьяна он отправил Чодри Махфузур Рахмана в Пакистан. Затем уважаемый Чодри Сахиб работал в колледже Талимуль Ислам в Лахоре в качестве бухгалтера и начальника общежития. Он также имел честь служить директором библиотеки в Талимуль Ислам колледже в Рабве. После выхода на пенсию он некоторое время работал в библиотеке Ахмадийского халифата. Он преподавал в колледже Нусрат Джахан Академии, и во время своей службы он сдал экзамен на степень бакалавра, и затем он стал магистром исламских наук. В 1953 году, во время беспорядков против общины, во время пребывания второго халифа обетованного Мессии в городе Куэйта, Чодри Махфузур Рахман вместе с другими молодыми людьми был направлен председателем молодежной организации для его охраны. Он был в числе первых 19 человек, которые были посланы в Рабву для охраны первых поселенцев. Он возглавил спортивный отдел молодежной организации общины. Он очень хорошо играл в волейбол, настольный теннис и футбол. Он регулярно оплачивал все взносы движения Тарика Джадид и Вакфи Джадид за своих родителей, своего деда, за своих тетушек и за детей 2 своих правнучек. Он был регулярно совершающим все молитвы, совершающим молитву Тахаджуд и человеком с благородным характером. Он был одним из самых уважаемых людей Раббы. Он не отвечал на грубость грубостью, он просто молча слушал и улыбался. Он имел качество дервиша и был немногословен. Председатель организации Ансаруллах, членов общины от 40 и старше лет, в Великобритании, уважаемый господин Чодри Васим, является его старшим сыном. Да возвысит Всевышний Аллах покойного степенями в раю.
Имя второй покойной, уважаемая Кайсара Бегам. Она была женой уважаемого Мирзы Асхара Ахмада и скончалась 13 апреля в возрасте около 70 лет. Она была невесткой Хазрата второго халифа обетованного Мессии и Хазрата Умми Насир. Да будет доволен ими Аллах. Она умерла от рака, который очень быстро распространился по ее телу. Она обладала высокой нравственностью, она всех встречала с улыбкой и имела глубокую связь с халифатом. И я заметил, что после того, как я стал халифом, говорит Хузур, ее связь со мной перешла на более высокий уровень. Она участвовала в финансовых пожертвованиях, она проявляла большое сострадание к бедным. Некоторые ее бедные и небогатые родственники написали, что она всегда заботилась о них и проявляла к ним уважение. Она незаметно помогала нуждающимся, она заботилась о слугах и их родственниках, она проявляла большое гостеприимство в дни джальсы. Его отца звали уважаемый Хазрат Саид Ахмад хан, и ее дед, уважаемый полковник Асаф Али хан, был двоюродным братом Хазрата Наваба Мухаммада Али хана. Покойная была внучкой уважаемого Абдуль-Маджид хана, подвижника Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, и правнучкой Хазрата хана Мухаммада хана из Капур-Талби. Первым в их семье обет верности принес ее отец, и после нее ее дедушка. На вопрос о том, почему он первым принял Ахмадият, ее отец с удовольствием декламировал стихотворение. Нам очень понравилась эта вера, и мы уверовали. Ее прадед Хазрат хан Мухаммад хан был одним из первых сподвижников Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Он скончался 1 января 1904 года. На следующий день, когда Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам пришел в мечеть, он сказал: «Сегодня я получил откровение, кто-то из семьи скончался». Кажется, первый халиф обетованного Мессии сказал: «Хузур, по милости Всевышнего Аллаха, все члены семьи живы и здоровы, о ком это откровение?» Он ответил: «Вчера умер уважаемый хан Мухаммад хан Капур-Талби, и это откровение было о нем». Это означает, что Всевышний Аллах в этом откровении причислил его к членам семьи обетованного Мессии алейхиссалам. О нем было еще одно откровение. К его потомкам будет относиться мягко. В Испании, говорит Хузур, я с какой-то целью открыл книгу обетованного Мессии алейхиссалам, Таскира, сборник откровений обетованного Мессии, и случайно мой взгляд попал на это откровение. В первом откровении говорилось о его смерти, а во втором, что будет относиться мягко к его потомкам. По милости Всевышнего Аллаха, второе откровение исполнилось прекрасным образом. Сын уважаемого хана Мухаммада хана, дед уважаемой Кайсары Бегам, подал заявление в Капур-Тале на получение работы. Была большая конкуренция, но его назначили на эту должность, и постепенно развиваясь, он дорос до должности районного судьи. Словом, Аллах причислил его к семье обетованного Мессии алейхиссалам, и затем его внучка стала невесткой второго халифа обетованного Мессии. Пусть Всевышний Аллах простит ее и возвысит ее степенями в раю, и даст возможность продолжить совершать ее добрые дела, ее потомкам, чтобы и они имели глубокую связь с Ахмадийским халифатом и общиной. Пусть Всевышний Аллах дарует терпение и силы перенести горечь утрат ее мужу, уважаемому Мия Асхару Ахмаду, и дарует ему долгую и здоровую жизнь. Alhamdulillah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.